Вітаю всіх глядачів каналу Житомир в ефірі програма Родина. І сьогодні я вас познайомлю з надзвичайною дівчиною, молодою жінкою. Це майстриня Настя Бондаренко. Настя до нас сьогодні приїхала з міста Києва, знайомство з нею передувало знайомство з її мамою, яка також приносила свої роботи. Зокрема, робота з бісеростя Блакитна. Настільки не зацікавила, що ми захотіли дізнатися особисто я, хто зробив таку чуду красу. І таким чином ми познайомилися з Настею. Сьогодні я хочу вас познайомити також з нею. Дуже гарні роботи є у Насті. Хотілося б розпочати з того, що. Звідки все это началось? Тому что я вижу и одежду ви прикрашаете, и сумки, и взуття. От. Як как все розпочиналось, Настя? Ну, наверное, У каждого человека в жизни все начинается с воспитания. Uh, привили мне рукоделие в семье моей: сначала бабушка, затем мама. Uh, и мне никогда не мешали, я вам хочу сказать. Это, наверное, самое важное в жизни ребенка. То есть меня мама поощряла любое рукоделие: и живопись, и бисер, и ракушки, поделки, все что угодно. И, наверное, только благодаря ей, в принципе, все это и получилось создать. мама перед тем, як от вона приходила, потім вже коли розповідала про ваш приїзд, зокрема от про сьогоднішню зустріч, вона казала, що все починалося з таких от дитячих робіт. Сьогодні їх тут немає, так? Е, Нет, з чого виплили від самого початку і що вас на ці роботи надихало? Наверное, інтерес. У любого ребёнка он существует. А мне хотелось заниматься всем и сразу. Первые работы из бисера, это были жуки, пауки, стрекозы, по каким-то листовкам, где мы их находили, я не знаю, где мы бисер тоже в то время находили, я не знаю, это сейчас уже выбор есть. И в основном придумывали, делали разных животных, то есть в основном это были такие детские поделки в виде животных, первые. Вот. А потом это были уже браслеты, когда шестой, седьмой класс. Вот. Потом был большой перерыв, потому что кроме учебы я ничем не занималась. И только уже потом в более сознательном возрасте я начала заниматься еще раз вернулась к бисеру. Когда это же трапилась, скажи ему, еще вас подштукнуло, снова же таки до того, чтобы вы до него повернулись? же когда заканчивала университет? Да, нет, я заканчиваю. я еще училась в университете. В тот момент у меня у моей свекрови был день рождения, и я хотела сделать что-нибудь необычное своими руками. И первая моя работа уже в таком возрасте, это была вышивка обыкновенная нитками. Я вышила ей рубашку. А на следующий год я попробовала сделать вот эту сиреневую работу, которая перед вами угу. находится с цветами. На белой росте. Да, называется она «Страна грез». Вот эта бисерная работа такого масштаба первая у меня. Потом появлялись, скажем, другие вырубы, но вот за фахом, до речі, нас. За у вас такая, мне кажется, абсолютно такая техническая профессия, так? Экономическая. А, да. Я Менеджер внешней экономической деятельности заканчивала КПИ. В университете встретила своего супруга. Он мой одногруппник. То есть с бисером точно не связано. <laughs> <laughs> это исключительно хобби. И, наверное, это способ. Способ отвлечься, способ, в принципе, это бисерная работа не заряжать меня энергией. То есть способ начерпать энергию, которая мне нужна для всего, для жизни. Причем способ, который работает всегда. Окрім того, що у вас вже є професія, є у вас м -м, коханий чоловік, у вас ще є двоє прекрасних синів. І попри все це, ви, якби, і завдяки цьому, ви знаходите і натхнення, і все-таки час для того, аби займатися цією прекрасною роботою. Так. Да. Ну, безусловно, опять же, повторюсь, це все благодаря сім'ї, тому що як-то -то так все складається, що, во-первых, в моїй сім'ї завжди радуються, коли щось роблять, завжди мені допомагають, супруг не дає час на це. Ну, в основному, звісно, я займаюся, коли дітки спять. то есть в обеденный сон и в ночной. Но в целом очень даже иногда работает, когда я ему сплавила их, а сама могу немножко позаниматься бусинками. Детки у меня двое, старшему четыре, младшему полтора. С бисеру пока они не имеют никакого отношения. И на ведь просто да? чего они такими занимаются? Нет, с этим, слава богу, у нас строго. Да, то есть ящики, которые не открываются, то есть это мамина, все, туда никто не лезет. Про творчість діток трошечки пізніше, але зараз ще хотілося б дізнатися, знаєте, про що у вас є і плетені з бісеру, і є багато отакий от гарний піджачок, ви його теж готували як подарунок. І тут він дуже цікавий. У нього якась дві сторони, так, із картини? Це піджак. Зараз я його продемонструю. А то ми захопимося зараз, поки да. розповіді і не покажемо. піджак, Можна подивитись на його зовнішній вот, вигляд, він двосторонній. Одна сторона джинсовая, котон, и внутри вот такой разноцветный шов. Он был готовый, чего его шивы? Нет, я его шила, Н не сама, я шила э, с помощью дизайнера, но моя работа сама вот. Это бисерное полотно, на котором изображена черепаха. Сложность этой работы заключается в том, что она нестандартной формы. То есть это баска пиджака, которая прорисовывалась по выкройке. Затем с помощью такой программы, специальный паттернмейкер. В принципе, это программа для вышивки, но она заключается в том, что там просто есть клеточки, по которым можно прорисовать нужную вам форму. Но ее нужно не только прорисовать, а потом, в принципе, на станке с помощью нитей Разбить по клеточкам и уже создать вот эту форму. Она делалась от середины, и получается каждый раз, на каждом ряду я прикладывала выкройку для того, чтобы понять, куда дальше двигаться. Вот. То есть техника этого плетения называется гобеленовое плетение, оно достаточно известно в бисерном мире, но откровенно признаюсь, пусть это будет даже хвастовство, но тем не менее такой формы я не встречала ни разу еще в своей жизни. То есть в основном это делать прямоугольное плетение или галстук, форма галстука. Здесь же, учитывая то, что это микробисер, то есть самый маленький бисер, который в принципе существует, фирмы Тоха японской, вот, его величина 1,3 мм одной бусинки. Вот. то есть сложность еще была в том чтобы исходя из величины одной бусинки рассчитать всю работу и прорисовать ее с точностью до одного миллиметра вот и вот это вот плетение с помощью выкройки позволило мне создать вот такую вот интересную форму она видите на замке сверху молния uh -huh. то есть снимается для того чтобы постирать можно uh -huh. было пиджак в принципе, и плюс я сделала на молнии для того, чтобы он был вечным, так сказать. Передавался из поколения в поколение, потому что повторять, я думаю, буду ее не скоро. А принципе, с он... иншей стороны инший маленок? Нет, один и тот вот же. Боковый, Это так? просто полотно. То есть оно состоит из, из нитей и бисера. Больше здесь ничего нет. Только... Я уявляюсь, сколько за раз девчат, жінок дивляться и завтра думают, вот у меня нет такой вещи. Это абсолютно, вот, как вы сказали, дизайнерская річ, тем больше она эксклюзивна, тем больше особлива такая методика. В этой работе больше 50 цветов, 59 так. цветов. Даже, наверное, не цветов, а видов бисера, потому что каждый бисер, он дает несколько цветов. Навіть не знаю, що сказати. Це, мабуть, из робота з у які существуют. А ви от так, от, як ви казали, свідомо, займаєтеся цим п'ятиліт. Е... Е, Біля п'яти років, так? Да, так. Так, це у нас такий є пічак. Да. Ось така краса. Потім ви з собою принесли ще багато виробів, але окрім ще виробів. Аби ми не забули показати, бо це не на столі. У нас ще є туфлі скороходи якось так. Ви їх називаєте да. так, і чомусь одразу їх так назвали? Скороходи. птіця щастя. Вот це туфельки. Теж я їх делала на подарок. По суті, це вишивка бісером на обыкновенной конве. Так. Вот. Тоже микробисер мікробісер маленький. В работе около 30 цветов. То есть, в принципе, она достаточно несложная работа тем, что это обыкновенная вышивка, наклеенная на специально пошитую для этого обувь. Uh -huh. Единственное, в чем у меня была сложность, в том, что обувь имеет объем, то есть это не плоскостная работа. И мне нужно было создать эту вышивку таким образом, чтобы она легла. Повторила форму да, носочка. одинаковым образом на вот эти балетки. То есть это не так просто, если кто захочет повторить такие подвиг, то это не так, не так просто все, так? Да, не просто, Ну, получается красиво. Так, вышло очень славненько. Так. И теперь у вас еще есть такая сумка. Да, сумка это последняя моя работа. Вот. Вы не, не одноразово сумки прикрашали бисером, так? Нет, это первый раз. Это первый раз, да. Я очень долго искала, что именно, какой рисунок подобрать в основу работы. В основу этой сумки я искала... То есть обычно, когда я создаю новые работы, я подбираю себе палитру цветов, mm -hmm. которые я хочу сделать. Потом я ищу рисунок. Не важно, что там будет нарисовано. Меня интересует непосредственно палитра. Я хотела сделать эту сумку в стиле китайской живописи. Но, к сожалению, учитывая то, что они рисуют на рисовой бумаге, цветов было недостаточно вот, и, и в тех работах, которые я находила. Здесь в основу я взяла, я взяла картину. Сейчас я вам скажу, кого. Это картина Василия Ермина в технике Батист. Вообще, она, эта картина сделана в желтых тонах в оригинале. Uh -huh. Я добавила свои цвета. Но с помощью современных программ это несложно. Я добавила свои цвета, которые я хотела. Потом перевела их в бисер, в номера бисера и сделала вот такую вот работу. Здесь 51 цвет. Прошу прощения, 59 цветов. 59 цветов, да. Шикарно. Так. У нас ще є багато чого цікавого. Настя, спочатку значить, перейдемо далі, до робіт, а тепер натхнення, звідки з'являється, казали, Ви можете просто е, собі придумати, потім якось переносити це на папір, малюєте, як це взагалі відбувається. Тому що от просто дивишся, і диво ви наскільки все це гарно і класно. Mm -hmm. Навірно, мені каже, конкретно відповідати на этот вопрос ніхто не сможет, <laughs> де воно береться. В основному, я думаю, всі художники, всі люди, які займаються творчеством, черпають это з атмосфери, із окружаючої среды. То есть я очень ярко реагирую на сочетание цветов. Вот бывает даже так, что я создала работу, исходя из сочетания цвета, которое я увидела на странице журнала маминого каталога. То есть я просто увидела эту страничку, мне понравилось сочетание, и я, она мне очень запомнилась в памяти. Потом я воссоздала просто те же самые цвета в работе Малахитовой. Она называется "Мамин каприз". Я подарила ее маме на Новый год. Да, работа сделана, да, работа сделана из двух частей состоит. Это бусины, которые обтянуты шелковой тканью. В кулоне, в основе кулона лежит малахит, обшитый кабашон, так, так званый называют его так. И вторая часть это жгут, Бисерный, который диаметром 21 бусинку, он вяжется крючком. То есть сначала нанизываются бусины на нить, а потом крючком вяжется вот такая вот, как тубус такой. Угу. Вдохновение пришло, я же говорю, внезапно просто по сочетанию цвета. Остальные работы придумывались очень часто просто в момент, когда засыпала или кормила малыша, когда есть время подумать они рождаются сами в сознании. Мабуть, у вас никого не выявляет, не, не такой вот потребы, что то найти на подарунок. Вы всегда это, мабуть, придумываете и сами это <laughs> делаете, так? Да, да. Наверное, с подарками, слава богу, я с помощью бисера решила вопрос окончательно. В основном, вроде бы, всем нравится. Я не стараюсь думаю. подобрать, я стараюсь подобрать цвета подходящий человеку. Вот, поэтому в отношении подарков, конечно, очень здорово бисерная работа. Я бы сама хотела, чтобы мне кто-то подарил. Да, <laughs> тем больше, это не повторно. У ни у кого больше такого не будет. Ось ця робота, до речі, не знаю, Настя, про яку ви зараз хотіли розповісти, тут ще така скидка лежить біля мене. Вона десь теж, до речі, символічна. Можу просто трошечки ближче вам передати, що ви брали в ручки, показували ось одна із них, коли ми готувалися вже безпосередньо до ефіру. Ось така ви казали, вона да. так цікаво називається і має таку історію цікаву. Це брош. Називається вона «Чудеса существують. Названня такое достаточно. не связанная на первый взгляд с брошкой. Но на самом деле, когда я ее вышивала, я была беременная своим первым ребенком, и в момент непосредственно в момент, когда я пришила последнюю бусинку, у меня отошли воды, и я поехала в роддом. <laughs> Вроде бы кажется просто, но чем-то очень даже символично. Поэтому эта брошка особенно я ее подарила своей маме. Все повязано с мамой, правда? инша, да. а, с другой стороны у вас блакитным и билинга такой уж так. Да, это брошь. Эм, ничем, Она ничем не особенно. Это кабашон, который мы купили вместе с мамой на выставке. Называется он садолит. Это камень посередине, да? Да. Это так. камень посередине, называется он садолит. Эм, форму месяца я создала для того, чтобы представить образ ночи. Вот эм, Бусины это жемчуг и голубой бисер. Вышивка. Вот месяц он вышитый. Угу. Вот. Потом это, такие брошки кладутся на кожную основу, цепляется фурнитура и можно с удовольствием носить. А теперь тут у вас еще много браслетов. Это все браслеты, носят, так? Нет, это не только браслеты. Не только. Это, например, пояс, обыкновенный пояс, сделанный в форме жгута. Жгут э, сплетен в технике эндебели, так называется эта техника. Э, она может быть любого диаметра. Эта техника позволяет сделать жгут любого диаметра, но особенность его тем, что он не вяжется крючком, как в основном делаются турецкие жгуты, а э, создается с помощью иглы и нити. Угу. Так. Что у нас тут еще есть? У mm, нас еще есть браслетик. Наверное, якийсь... еще косинка. Косинка, так? Да. Это пока оставим, повертаем mm -hmm. на место. Так. Теперь поднимем косиночку. Да. И там еще есть брошь, да? Да. Это косинка и брошь. Я сейчас ее покажу. Вот такая вот косиночка. Это работа особенно тем, что я бы сказала так, беспроигрышный вариант. Mm -hmm. То есть. Первое впечатление э, говорит о том, что это колье. Э, но ее можно одевать э, так же, как воротник. То есть вот таким вот образом. Вот на спинку кладется сюда, ага. а это будет э, воротничок. Ага. Э, учитывая то, что она очень мягкая, э, из нее можно скручивать различные брошки с помощью обыкновенной булавки бижутерной. она э, скручивается в любую форму какой, которая так вам нужна цепляется на пальто на любую одежду вот. э, когда-то моя свекровь одевала вот непосредственно это изделие даже на голову в форме украшения для волос вот. к этой косынке создавалась вот такая брошь Брошь сделана тоже в центре ее кабашон кабашон это камень, который называется лабрадор, лабрадорит. Цветок сделан из ткани, это шелк. Это мне, по счастью, перепало однажды получить кусочек шелковой ткани Дольче Габана. Вот, поэтому, конечно, тут палитра цветов шикарная, шикарная. В этой ткани, да. Здесь есть два бутончика, сделаны в разных стилях. Работа инкрустирована кристаллами Сваровских. Есть также здесь особенный бисер, тоже японский, но не очень популярная фирма в Украине, называется она Мицуна. Вот бисер формы дропс, то есть в форме капель. Вообще, на самом деле, бисер не ограничивается круглой формой. Uh -huh. Существует необыкновенное количество. Например, есть такой бисер шарлотка. Это круглая бусинка, которая стесана с одной стороны. Казалось бы, вроде бы пустяк, но когда это изделие, эта грань, которая единственная есть у бусины, играет замечательно. Она смотрится, особенно на солнце, если одного тона бисер, очень красиво. Здесь вот использованы эти дропсы, то есть форма капельки. Вот я могу еще показать, что здесь на листочке. Вот, очень хорошо видно бутоны, uh -huh. и что листья сделаны также из шелка, на которых вышивка бисера. Сколько вы работали с такой работой? Эта работа делалась несколько месяцев. Это довольно долго. Ну, достаточно долго, да. Потому что, и нет, если считать от момента идеи, то, конечно, uh -huh. значительно дольше. Uh -huh. а, потому что идея, потом материалы. Да. Вот если брать, например, работы, которые... Сделаны э, в виде картины. Вот на сумке была такая работа. Это синяя. Так, вот так это. про это за какой мы Да, да, да. Э, то там, конечно, значительно дольше, потому что это нужно найти э, непосредственно рисунок, изображение, которое вы хотите. Потом это все перевести э, в в такие клеточки, да, с помощью программного обеспечения потом прорисовать форму, потом просчитать длину нити, э, то есть, а потом уже непосредственно сама работа монотонная, то есть достаточно долго. Это создание самой идеи у меня занимает не меньше трех-четырех месяцев. Угу. До начала, вообще как такової роботи конкретно. взагалі. От ви розповідали перед початком ефіру про те, що речі, е, які ви робите своїми руками, ви роби прекрасний. Ви їх роздаровуєте. Так ви їх не не продаєте. І так помітили з того, що ви розповідали. Ви розказуєте, це було мамі подаровано, це подаровано свекрусі, тобто мамі найближчій людині. Е, мамі чоловіка це вже з часом. Ось з цієї роботи все і починалося. Я її переставлю ближче до Насті е, в ці. Е, В этом виробі пришла на эфир ее мама и зачаровала всех с этой красой. Потом, когда у нее была блакитная, блакитная сукня, а потом, когда она сняла, все пометили, сколько, яка палитра, велика кольоров. Расскажите про эту работу. Здесь 60 цветов. Ну, не меньше 60, я точно не помню. Видите, ее можно рассыпать, эту uh -huh. работу. Вот. А когда она уже непосредственно на э, человеке, она создают некую картину. В основе этой работы лежит картина художницы, которую зовут, зовут Жозефина Жуз, Уолл. Эм, я думаю, что многие знают ее работы. Mm -hmm. Эта работа называется Keeper of the Rainbow, то есть хранитель радуги. Вот. Она точно таким же образом переведена. Здесь цвета сохранены полностью, какие вот Жозефина непосредственно на картине изображала, те же взяла и я, только перевела их в бусины. Особенность, конечно, заключается в том, что это не вышивка, не полотно, то есть картина только слегка напоминает силуэт, хотя цвета собраны в порядке точно. Вот. К жгуту прикреплены только вот такие вот ниточки с набором бусин, разных цветов. Ага. Если взять отдельно, то, конечно, кажется, что же это такое может быть, какой-то набор. А когда она складывается, то получается уже изображение. Я выбрала в основе этой работы цвет ультрамарин, вот жгут. И кристаллы я сделала ультрамариновый, потому что это мамин любимый цвет, глубокий такой синий. И он ей подходит и по характеру, и по стилю одежды. Ну, в общем, вроде угодила. Знаєте, мені здається, от цю роботу е, прекрасно можна порівняти навіть із тим, як, от, взагалі, от, е, як у вас становилося от, така ваше хобі. Тобто, да? Починалося все з того, мама мама не заважала, потім з часом mm. це все виросло, от таку от прекрасну картину, яку ви сьогодні. Я думаю, що ви зараз також працюєте грандіозним знову, таким виробом, чи, чи, чи це не, не планується якось так. От ви просто до якоїсь події готуєте? Да? В основному я якомусь событию починаю готуватися, але готуватися починаю вже після того, як я подарила предыдущую роботу. меня перерыв перерыв уже длится около шести месяцев потому что э, просто я временно началась, заня начала заниматься изучением английского языка э, поэтому решила сделать небольшой небольшую паузу но тем не менее я эскизы рисую все равно просто я непосредственно работа не занимаюсь э, хочу следующая работа в планах у меня это сумка которая будет сделана из такого полотна как на пиджаке uh -huh. вот Сумка больше будет формы клатча небольшого под вечернее платье. Это одна из идей. И вторая идея – создать вечернее платье, у которого верхняя часть декольте и рукава будут состоять из бисера. Это в планах. такі ваші плани. А, окрім того, ви ще займаєтеся, звичайно, ви лишаєтеся мамою yeah. <смеш> і займаєтеся вихованням також своїх двох чарівних хлопчиків. А, і як ви говорили також перед ефіром, їхню творчість ви намагаєтесь розвивати у всіх напрямках. Як mm -hmm. саме це вдається і в чому вона зараз проявляється? І ви, напевно, використовуєте досвід мами, не заважати? <смеш> Надихати, не заважати? Ви знаєте, <смеш> к сожалению, у мене складно виходить використовувати цей опит, тому що дуже часто мені кажуть, що я трохи перегибаю палку, тому що я людина творчий, і мені хоч где-то где-то постоянно что-то скорректировать и я пытаюсь держать вот эту грань чтобы ребенок все-таки сам принимал решение в отношении того чем заняться как заняться каким способом э -э, ну учитывая мой небольшой опыт потому что старшему всего 4 э -э, у меня дети очень любят заниматься аппликациями э -э, лучший наверное способ ребенка потерять на полчаса минимум это крупы из которых можно сыпать на клей, можно перебирать, сортировать. Я называю это золушки на время, когда я даю ребенку стелю скатерть на пол или плед, несколько мисочек, насыпаю в разные мисочки разную крупу, и они делают, что хотят. Потом, конечно, нужно убирать после этого, но тем не менее ребенок в полчаса на полчаса погружается в творчество. Также я пыталась как одна из идей у меня была создать в стиле пэтчворка картину вместе с ними из ткани. Я начала, но потом увидела, что немного рановато. Это у меня пока только на будущее такой план. Все остальное, в принципе, классические занятия детского творчества – это пластилин, это конструкторы, это книги. Слава богу, мне в этом отношении повезло, у меня старший ребенок садится, когда со мной читает сказки, и, как правило, инициатором перерыва выступаю я потому что я просто больше не могу два-три часа ребенок у меня может с удовольствием читать книги я безумно благодарна судьбе за такое счастье лепка наверное из пластилина еще также рисование пластилином по стеклу по бумаге Це були поради від Анастасії Бондаренко як мами, а також були її прекрасні роботи, які, я сподіваюся, також надихнули наших глядачів. Е, так, я думаю, саме надихнули. Я не думаю, що всі зараз візьмуться за і будуть це робити, але я думаю, що у когось є якісь ідеї з цього приводу також з'явилися. Дякую, Настя, що сьогодні до нас завітали. Дякую глядачам, що були разом з нами. Я вам також бажаю натхнення. Зустрінемось за тиждень. На все добре.